Жечь костер будем не там, где нам хочется, а там, где есть пень. Вот, короче, мы этот пень, ну, он неправильно выбран. Маленько это, но он пень. Вот здесь будем. Взяли бересты, взяли вот этих веточек. Сначала есть, и потом у нас все пойдет. У нас тут этот какая-то уже принесенная дворина. Ну, дровин много. Ну, вот в этом роде будем разжигать именно костер. Не там, где нам хочется. Тут черемша, видите. Ну, вон какая она сочная. Угощайтесь. Это налиска. Есть трехлистка. Трехлистка это вообще классная. Ну, вот так вот. Я меточки некоторые поставил на будущее.